Блин, ни хрена. За пузо нахуй. А, нет, он взял-то хорошо. Видишь? Тянул. А это, накрутился. Что за мог? Этот, конь. Какой конь, блин, какой же, блин, не знаю, по-моему, такой же. Нижний? Ага. Я не такой. Такой? Гладки переливает. Там желтенькие, да? Оранжевая. Конь? Нихуя, там конь, на конь. Ух ты, блин, как он. Ну, на эту соплю, на новую. Фонсеки. Даже не сопля. Во вторник-то не успел их испытать нифига. Что там? Проплыли. Две ходки сделали, получается, мы во вторник всего. Вот на коника на это. Опять на этого глухарика, а нет, на фирму. Тут одни мелочевка. На коника. Вот такого коника я точно тебе мотал. С желтым носиком мотал. Вот ты мне с красным, вот я поставил. Вот эти. Я первый раз это делаю. Желтым ты не мотал.
такой же кабанчик. Ну, сука, после этих мелочевки показалось, что охуенный. Вытащил дофига лески. На соплю. Ну, то бишь, все равно получается, возле Бакина поклевки есть. Прям удар такой, блин. А, это, с глазами я тебе таких не делал. С глазами. С глазами, по-моему, я тебе не делал. Сантиметра не дорос. На фирменную берет. На фирменную этот раз или на соплю. Но сопля не сдвинута, что-то я не видел, на какую зацепился там. В лодке отцепился. Клевки аж топит, блядь, ну хороший. Я, наверное, пограничник. Сейчас померим.
Вот, сука, ты был прав. А сопротивлялся так, блядь. Беги, пограничник, недорос. Пограничник, недоросток. Я говорю, они так сопротивляются, что, блядь, чуть побольше ладошки уже, блядь, пацанчик охота брать нахуй. Сопля разработалась. Ну да, я заметил, вот свежие они лучше работают. У меня все свежие стоят. Я же настрой. Я же вот во вторник, что там, порыбачили-то не успели. А тот настрой с прошлой рыбалки я весь отдал. Весь отдал Володе. Блин, такие поклевки прямо. Аж как зацеп. Ну что, этот тоже маленький, что ли? Долбит так, блядь. Вот это, наверное, протянет, проканает. Ну, этот-то всяко проканает. Тихо. Этот проканывает даже чуть больше, чем надо. На тирольку.
смотрю, они сопротивляются так, что, блин, кажется, кабаняка такой. Ты мне не верил. Муху свежую одел. Ох ты, бля. Сука. Вот, блядь, хороший, ну, блядь, маленький, наверное. Хороший, но маленький. Только у меня леску утянуло хуй знает куда. А нет, пограничник аккурат. Мелкий, а выпрыгивает, блин. Сопротивляться как надо. Ветер подзатих. Опять начал брать, да? Получается. Ну как брать? Пытаться брать. Поклевки появились. На эту сторону хочешь? О, бля! Эхуя, тут кабан, бля! Подсачек надо точно. Черный, блядь, весь. А взял на маленького, блядь, глухарика. Я тоже на маленькую кабан взял. Сорвал. Ветер-то хули завывал. Один бросил, второй схватил. Дичок. Тихо. На нижнюю губу. Белый пароход. Не вижу названия. Куприян. Туристов, наверное, везет.
на коника и берет за нижнюю губу. То ли коник у меня не так стоит, как надо. Да нет. А, ну да, он. Сука, вниз смотрит, нахуй. Не так привязал его, блядь. Деревья на глазах желтеют. Ну что, вы всю рыбу выловили? Аккуратней. Вот такого темпа. Молодец. На соплю? Лёха? А? Лёха? А? На мою соплю? На мою соплю? Помути, помути здесь. А хули они намутят? Вы подпристать хотели к нам? Ехайте, ну, самое клёвое место пропустим. Давай небо такое.